Ни к бабушке, ни к папе. Мы тут хоронили мы вместе всех. Латышка была, или какая была, ничего. Но вот это старые мои девочки все. За ними не ходят, никто не ухаживает. Вот, видишь, обходят, все люди ходят, смотрят, видишь, как обходят. Вот. И вот это, однако, могилка ихная. Вот, вот. Вот этого. А это уже наши советские. Тоже райкомхоз. Это делали ограду все. Вот поднять надо вот этот крестик и посмотреть. Это старая, это латышская могилка или литовская, или кто он был, не знаю, но это точно, это точно. Вот. Врать мне, я вас не знаю, мне врать резону нет никакого, да и не бывает. Вот, это точно могилка, я всегда хожу. Вот. Нам было без разницы, кого хоронили, ши, литовцы, немцы, мы всех провожали, потому что где-то что-то было покушать. Мы тоже так же жили. Мне без разницы. Я в этом не имею представления, что говорят латыши, литовцы, немцы, бессарабы. Мы все одинаковы на этой земле. Мы все под одним небом. Я так считаю. Esmu 9. gada. Jūs esat jā, no Aluksnes veda. Vot. Dzīvojam līdz vecumā. Un kad man teica, vai tu uz mājām? Es saku, es braukšu uz mājām. Bet tā teica, saka, kur tad tev ir mājas, vai tur, vai šeit. Tur 16 gadu un šeit 50 vairāk. Dadīti perepisāt. Molodo čelovēk. Protams, ka dzīve pilnīgi, kā saka, ir izstrīpotā. Tāpēc, ka 16 gadus izmests, kā saka, no laivas. Tā dzīve ir aizgājusi. Tik daudz, ka es vienmēr, ka tagad runā, vai tas no tādas pārdzīvošanas dzer, tas no tādas, tur tādas lietas, no skumjām dzer, un tā es saku, kā tā var dzert no pārdzīvošanas? Vai tā man nebija pārdzīvošana, es saku, nesāku dzert. Nesu ne cietumos aizgājusi, ne dzeršanā. Tas tā nav pareiza teikšana. Bet tā izglītību iegūt es nevarēju, man to līdzekļu nebija. Man atveda pilnīgi tā, kā es stāvu. Māsas bija Rēzeknē, un es aizbraucu viņam, aizvedu to piridaču. Un no vilciena nākot uz mājām, mani ceļā saņēma. Apstādināja, tas toreiz bija Bējas pagastā Bērziņš par torgu. Un es saku, jūs esat krauts? Es saku, jā, sēžaties. Un aizveda mani atpakaļ uz vilcienu. Nolasīja testamentu, kad saka, jūs esat, jums jābrauc uz, jūs jāved uz Siberiju. Un tā, ot, kā es stāvēju no vilciena nāku, tādu mani atveda. Nebez kādām cilvēkiem jau atļāva tur ņemt, cik tur kaut ko visu līdzi. Produktus un drēbes un visu cilvēki veda veselus vezumus sev līdzi. Es tā kā stāvēju, tā mani atveda. Nu, nekas. Mūs ir nodzīvots. Vai dieviņ jūs filmēsiet? Es tā negatavojos filmēties.
не руна. Руна, мацет латиски руна. Извините, здесь Пуднек живет. А, туда, через дорогу вот туда перейдете, и там, это вот, за магазин за тот. А, спасибо, спасибо. Здравствуйте. Спасибо. Гости за теперь. Да. Лобен. Здравствуйте, здесь Поднекс живет. А? Поднекс. Здесь живет. Да. Mm. Можно ее встретить? Поднекс, Майя. Поднекс, Милда. Милда? Ну, Лабден. Лабден, Лабден. Советский Союз, Венс. Венс, Бия, Виса, Страна, Вену, Алад, Вальдебравтат. Ну, поставьте, посмотрим, как ее шеет ноклювать. А это... А jūs savā latvietu skrievus ar dzenietu daužiet un ganat un ko taki par civilizāciju skatis, tad tur baigas skatīties. Vai jūs visam ticiet, ko rāda pa televizoru? Vai tāpēc klubok viņi vai razmatāti, vai visam dzīvoti mierīgi, draudzībā dzīvot, tad būs viss labi. Bet kā jūs nokļuvāt Krievijā? Jūs izsūtī? Nā, kā? Паше не бравцем. Вот та, тада мана диве. Он саш, ты прихаешься, сак, ваш, не стаги рака. Мане исполнес 79 гады. Аж он дистасю живою. А ты тас меня, а сака нучка, смазмить тас. Венес нова сердца, это страда Tjumeni izvācijas banka, a eta mācās Tomskarev. Bet kā jūs bērniem ir kaut kāda vēlēšanās runāt latviski, braukt uz Latviju? Ā, ne, negribēja. Jaunākais dēļ brauc ar savu sīvu, reizēs brauc ar ne. Meita brauc ar, anā uz Latviju atbrauc, tad negribēja. Viņa gava saka, ka tam nav tādi cilvēki. Es prekrasno zinu latviešus. Pat služanke rabota visus laikus. Saimniekiem strādāju. Ja atpakaļ tie saimnieki. Kaču saimniekus. Bet dzimtene. Savli te viena spīt. Tur iesdē. Dzimtene.
Просто водичка. Sakiet, kā jūs sauc? Vārds un uzvārds, kā jums ir? Скажите, вы были в Латвии? Были, раза три был я там. Ну, раз вот с женой был. Вот у меня сына, наверное, год, наверное, был. Или два мы ездили. И два раза на похороны ездил. У меня там тетка, дядька живет. Вот я вот ездил на похороны два раза. Ну как вы там чувствовались? Ну как, понимаете? Ну там, конечно, лучше, конечно. Я там цивилизация, конечно, лучше, чем у нас. Там порядок, чистота, конечно, я понимаю, что это. Там такого нет, чтобы где-то сругался, где-то что-то такого нет, конечно. Там это мне нравится дело. Чистота, порядок, это... И вообще люди как-то... не то, что русский народ. Ну, у вас есть какое-то раздвоение, что вы латыш или русский, или что на душе, как вы чувствуетесь? Ну, как сказать? Как-то уже привык. Вот моя мать еще вот когда родилась, она еще ни разу там не была. Она мне как сынок приедет, говорит, так, с армии, говорит, сразу, говорит, поедем. Ну что, три месяца не дожилась, и все, умерла она. Я приехал уже только на похороны. И мы хотели с матерью там сразу ехать туда. Она хотела съездить на родину. Душа болела уже, все, говорит. Так и ни разу не была. Сколько, 67 лет прожила? Так ни разу на родине не было. Ну что, и было сколько? Так 5 лет, дядьке, наверное, 3 года было, они вот выехали. Ну, она говорила про Латвию? Конечно, она говорила. Она четко знала язык, четко знала. Вот у меня сейчас дядя Вася там тоже умер. Но тот тоже там чисто говорил по-латышски. Это русский, он как-то не так. Они вдвоем общались только по-латышски. Бочник, это говорит, так. Надо, это нужно свой язык знать, говорит, не забывать, говорит. Ну вы говорили, что в паспорте в старом у вас был латыш? Да, латыш, да. У меня его забрали там. Плохо, конечно. Ну так вот. Вертимся, крутимся, где-то все равно перебиваемся. Как иначе? Да. У вас там тоже сейчас там правительство сменилось. Лучше стало или хуже? Ну, как смотреть, с одной стороны, лучше. Лучше она? Конечно, свобода. Свободное государство. Ну, в России тоже сейчас изменилось после Горбачева, да? Ну, конечно, это конечно, я вам скажу, это к лучшему ничего нет, потому что безработица, воровства в самом много у нас. Это ничего, это... Ну, вот, например, это при коммунистах мы лучше жили. Ну, а раньше не воровали? Ну, не так. Сейчас страшно воруют везде. Что попадет, все сдают. Это металл, это провода обрезают, сдают, все поселки отключают. Плохо, конечно, стало жить. Thank you.
А нас привезли. Тут тайга была кругом. До самого вот берегу. Ну вот наши родители корчевали. Вот выкорчевали и умерли. А теперь поля пустые стоят. Никому. Откуда вас привезли? А мы недалеко от Новосибирска, 100 километров, Комарова. Раньше было, сейчас я не знаю, как назвать. Ну, как вы сюда попали? Ну привезли нас. В общем, как вам сказать? Как спец... Как богачи или черт его знает. Вы были богачи? Ну, наверное, отец был. Выбирали, который богатый, везли. И здесь была тайга. В каком году это было? Ну, это в 32-м нас привезли к дому. Вот с 32-го мы живем здесь. Ну и что было в 41-м году, вы помните? Ну что в 41-м году? Голодовка, да что? Не есть, не пить, не носить, ничего, босиком и ножик за голяшкой. Холодно было, не купали. Конец марта, начало апреля. Надо было дилы дать еще. Ну, вместе подумай. С пилами надо было. Отпустил, да и я как-то зацепил, не могу понять. Вроде цеплял не искал. Ну зачем вы поставили мне? Ну если там попадется, то передайте. Обязательно попадем. Уже старая, не могу. И сяду, не встану. Ляжу, не поднимусь. Ну так покуда хожу, ничего. А ноги болят, как чуть не могу встать. Иди, помоги почту. Наушники не одевали? Помоги почту. Лабен. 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 Нет, не хочу. Лабен фильм, я видел весь.
Jums tēvs nebija, māte nebija. Man vīrs bija. Jūs jau bijāt precējusies, ja? Uz otrs gads. Esu. Un kas jūs vīrs bija? Nu, uz to jautājumu es neatbildēšu. Nē, labi, nu stāstiet vienkārši, ko jūs gribiet stāstīt. Nu, viņš... Nezinu, ko man teikt. Stāstiet viņu tālāk. Melot negribu. Tad nesakiet. Es jums labāk parādīšu vienu bildīti, kāda es biju. Tad jūs šito veco veceni negribēsiet fotografēt. Oi, kāpēc es jau tādu loli tad... Vot tā kā jāatstāls bez mami. Vot ir sestra mājā. Tu sestra Maskvē bija. Вот такая она умерла, такой мне карточку последний выслал. Вот и смотрите, какая я была, если хочете. Вот 16, вот 18. Ну, тут самое страшное. Вот и я. Jūs vien paši izsūtīja? Da. Un jūs viņu nekad nesatikāt vairāk? Nē. Nē. Sen jau nav dzīves. Un viņš nav dzīves, un es... Par ko es nesu šitādu krustu? Neviens man uz šito jautājumu neatbildi. S paluškai rukā, grazi možno fotografirvajt babku. Палочкой в руках нельзя. Хватит. Ah!
Makar. Jūs saucat Gunnar? Ha? Jūs saucat Gunnar? Nu? Jūs runājat latviski? Ha? Runā. Nu, tā labvakar, es teicu. Nu, labvakar, labvakar. Labvakar. Es atbraucies Rīgā. No Rīgas? Jā. A mēs bijām Bauskas rajonā dzīvojām. Jā. 45. gadā, kad Siberijā atsūtītā, es te paliku. Un tā. Sieva krievieta. Nu, jūs varētu būt, jūs pastāstējat par to visu. Mm-hmm. Var? He? Jūs pastāstējat par to, kā jūs braut šeit? Uz... Nu, kā jūs dzīvojat Rīgā, jūs... Nē, mēs... Cik jums bija gadu tur? Kad izsūtīju? Jā. Man 12. 12 gadu. Mēs jau ne šitai tam, Omskā mums aizsūtīja. Mums Omskā? Aha, no Omskas mēs. Tiet. Un tā. Pensiju dod. Jūs tagad pensija, ja? Mhm. Es, kā saka, visu savu dzīvi pa mežu strādāju. Es tur auku Daugamastovskam, no Kanskas, 180 km. Tur? Dzīvoju, uz Brusa dzīvojām. Tāpēc tam uz šito es atbraucu tā 69. 69. Kad jūs bija ģimene, cik cilvēks? A? Cik cilvēks bija ģimene? Mums? Jā. Mēs tagad ar šievu divi. Nē, nu saprot. Nu, kad izsūtīju? Jā, kad izsūtīju. Izsūtīju, mēs bijām māte un es. Vectāvs palika tur, vecmāte tur. Ar tās arī bija izsūtīts. Mēs, un tā, kad tās atbrīvā. Nu, kā saka, tiesā. Sodīts bija. Tā kā es labu dzīvi nekad. Labu dzīvi. Jūs Rīga, Latvijā bijuši tagad? Mēs? Jā. Bija. Ar sievu bijām trīs reizes. Trīs reizes. Divi reizes, vienreiz es biju viens. Sējas mīt. Septītā. Dobrī večer. Она плохо слышит. А сейчас тяжело разговаривать мне. Ну, можете по-русски рассказать. Ничего. Да? Мы просто хотели узнать, чтобы, если вы могли рассказать, как вас арестовали, как вас везли. Мы фильм об этом делаем. Да? Да. А почему-то, слушайте, да. Вот я обращался в райсобес, вот немцам же дают что-нибудь, а нам-то ничего, меня-то ничего. Ну, какая-то... А у вас хозяйство было? А? Хозяйство было? Ну, а как же? Ну, так нужно обращаться. А кому я обращусь? Меня там никого сейчас нету. Все под землей там. Я даже не знаю, как сейчас там перекрестились, все переделали этих районах. Так. Ну, давайте я запишу ваши данные. Пишите. Сейчас. Пойдемте в хату. Сейчас. Что это? Это комаров травит, ты. Комаров травит. Помидоры есть. Огурцы есть, но этот год мало огурцов. Что-то урожая нет на огурцов. Раньше было, те года было с этой грязкой огурцов, и в деревне давали знакомыми, и скот еще. А нынче нет огурцов, нету, нет. Душой влюблены мы в тебя.
Это вот припев просто. Песня там, слова, конечно, хорошие, но вот получилось только это. Потому что родина там, а мы все равно в Сибирь все влюблены. А я хочу вам вот еще, так сказать, в конце это нужно говорить, а я вам сейчас скажу. Да будет небо ваше ясно, да будет светел мир труда, и да сияет вам прекрасно любви негаснущая звезда. Ну, поэты, а? Там край забытый Богом людьми, там никого нет. Это дело другое, но не обязательно там в том крае жить, где, откуда вас вывезли, вы могли просто в Латвии остаться. Не получился быт, в первую очередь. Негде было жить. Это в первую очередь. А может быть, это раздвоенность вот эта вот туда тянет, нет, туда тянет? Нет, меня тянуло все время сюда, но быт не получился. Самое главное, негде было жить. Негде было жить. У нас простор, а наши родственники, кто в подвалах, кто на чердаке. Ютятся, места мало, а у нас здесь много. Негде было жить, никому ты не нужен. Встретили, гости есть гости, а уже когда остаешься, тогда другое дело. Негде было жить. А все было хорошо, все прекрасно было. Потом я еще раз уезжала. 2 года там прожила. Потом Антонина туда утащила. В общем, это какая-то трагедия, когда человек не может здесь и не может вот там. Знаете, молодые же были. Если бы какая-то была судьба сложилась, вот судьба, твоя судьба, да? Могли остаться. Могли остаться. Не получилось. Если б можно было б мне взять невесту из Курземы, как бы нежно ее любил, вечно счастлив с нею я. Ну, у вас же родители были вывезены? Нет, у меня не родители. А кто? Вы ошибаетесь. Деды. Деды. Да, по Столыпинской реформе приехали в Сибирь. А, то есть они по реформе приехали? Да, это не это, так что нет. Это не 46-й год. Ну. Хорошо, Ольга Андреевна, скажите, пожалуйста, кто-то из латышей остался здесь? Перовский. В Кировском, наверное, никого нет. Никого нет? А вот такой... Мамник был, это, он в Шурме. А Милда, а Лука? Я не знаю. Не знаете, да? Я их не знаю. Вот Мамникса я знаю, что вот он в 46-м сюда приехал. И сейчас его нет тоже, да? Есть он в Шурме. Главбухом, он сейчас, наверное, работает. Thank you.
Нам як Карлес Юкумович. Ну, у нас... Ну, Юкум сад. Юкум да, Юкум Далс. Дом купил, вернее, в Ките купил, сюда привезли, построили это оттуда. Там старинные челдонские дома. Ну вот до 95-го года все главным работал. Хотя пишу с большими ошибками. Сперва начала маме письма писать, но то русская буква, то латышская, букварь мне выслала. Это... Так. Ну сейчас еще работаю. Потому что надо. Ну, одно время ничего, начало хорошо, где-то 80-е годы. Тут уже на родину ездил несколько раз. В отпуск на Украину, как переехали туда. Одно время собирался и уезжать совсем. Думаю, да, до пенсии доработаю. Все, пенсии это самое. Пока Союз был. Уеду. Ну так ничего, с развалом Союза сейчас вообще осложнилось все. Сейчас сестра пишет с зятем, что с Украины уезжать надо. Тут там тоже прижимают всех, очень трудно. А было хорошо там, очень хорошо даже. Ну вот так. Вот такие дела. Сейчас под старость задумаюсь, как бы было хорошо, хоть в дом престарелых бы попасть, умирать дома на родине. Но я говорю, что когда Союз был, это легче было, но сейчас... Сейчас Бог я знает. Полины, больше нигде нет, да, только у нас. Теперь да. Были у нас, вот, учились ученики, Зейма Лавра. Зейма? Зейма. Зейма фамилия, а имя Лавра. А мать у нее Марта была, Зейма. Тоже она работала. Работала она в сельском хозяйстве. По-видимому, она была зоотехник и тоже в школе одно время работала. Мне пришлось с ней работать. Так, теперь еще, знаете, я вам скажу. Значит, а вот врач Сникерис, фамилия. Сникерис. А Сникерис Анна Яковлевна была, про которую я говорила. У нее дети были, мальчик. Январь, или как, ну-ка подскажите такое латышское имя? Янис. Янис? Нет, Январь как-то вот так его, по-моему, звали. Такого нет имени. Такого. Ну, может быть, Янис был. Вот, и сын, дочь. В 65-м году, это уже Николай. Ну, это во время отпуска, да, делаете? Ну, я вас приветствую. Спасибо. За вашу инициативу такую. Вы знаете, у меня такое волнение, что я, наверное, сейчас заплачу даже. Это ничего, нам трудно это видеть, конечно, мы очень много это слышим. Но мы бы хотели где-то присесть и с вами поговорить. То, что помните, то, что можете рассказать. Пожалуйста, ну, нас, наверное, больше всего на бревнах подходящих. Открыли вам. Дочь. Камушек, да. Давай пирамидку поставим. Нет, да. Потом сказали, какая-то эпидемия идет. Уколы поставили. Эпидемия. Правда это, неправда. Я просто, вы знаете, вот я вам все рассказываю. А зачем, скажите? Чтобы все знали. Ну, вы кино создадите, я там это, у меня вот дочери растут. Я, знаете, у меня остаток страха остался, что за мной все время следят, вы меня извините. Мы знаем. Но если мне сейчас скажу, я работаю в техникуме преподавателем, у меня уже дети взрослые, дети все отлично учились, все, то есть как жизнь прошла без единой помарочки, без сучка и задоринки. Вот, ничего я для этой власти плохого не сделала. Идем, мы копали картошку.
Белом Яру со студентами. Ну, а я с группой отвечаю. И вот это вот нашлась, пошла эта перестройка. И так издалека мне одна из учителей кричит при студентах. Рита Яновна. Я не Скайдрита здесь, а Рита. Где так? Потому что мне не могли назвать. Вот студенты. Ну и на работе тоже. Твоя фамилия Скайдрита. Я говорю, да ладно, Ритой зовите. Вот Рита Яновна, вы же сильная на все поле. Идет человек 300. Я так повернулась, ну, в рабочей одежде. И так же и громко. Сильная! Какие претензии? Так что это идет по жизни уже. Хотя документ такой у меня есть. А когда из Латвии пришло на отца, на мать, на меня, на Яниса документ, что мы невиновны, ну и так можно получить удостоверение о реабилитации. Я пошла в соответствующие органы города Ачинска. Мне говорят, нет, мы не можем вам дать. Я говорю, то есть как? Идите в КГБ. Ну, я, знаете, вот не пошла. Я пришла и задала вопрос. В принципе, я не боялась вот спрашивать, отвечать там все. Я говорю, в чем дело? В Латвии, я говорю, мы невиновно высланы сюда. А почему вы мне это не даете удостоверение? И какой там сидел чиновник, не знаю. Говорит, ну, в Латвии вы, конечно, невиновны были вам 2 года. А что вы для нашего и России сделали? Какой вред нанесли? Я говорю, да. Красноярск, делайте запрос. Я говорю, ну вы делайте, я сделаю запрос. Из Красноярска пришло, что я тоже ничего здесь вреда никому не нанесла. Против государства. То есть я говорю, по жизни. Вот я уже буквально, это же перед пенсией считать. Что-то. Так мы и живем. А у ваших детей есть какой-то интерес про Латвию? Ну, они русские. Ну, какой, они даже... Отец-то, он хорошо говорил по-русски. Володя-то у меня. Как он не латыш. А вот когда родители его были, он сойдется с меня по-латвийски, говорит. Вот так. Ну и это... Как вам сказать? Ну, что... Вот так много горя, много, как я прожила, и Богу. Ну, это трудно, как трудно, ну. Начинали как жить, как тогда тяжело было, никого не было. Сами, а я, знаете, сколько проработала чего? И на комбайне работала, и трактористом работала, на лесозаготовке работала. Каждую работу работала. И вот и детей еще 5 вырастила одна. Тяжеловато мне. И сейчас вот не могу, вот посмотрите, сколько у меня. И у меня дети сами с собой. Какие цветы красивые, а? А это я, наверное, помирать скоро буду. Наверное, что-то этот год сильно, сильно они у меня. Красивые. А вот я теперь вот там вон пихту спилили, там буду садить пореже. Они у меня вот на будущий год приезжайте, посмотрите. Прямо от всего сердца, что вы вот именно пришли. Я вас ждала, как мне Ксения Федоровна позвонила. Я нервничала, бегала, ну, как бы не проехали, как бы заехали, как бы не нашли. Выбегу, посмотрю, посмотрю, нет. Неужели не приедут? Хоть бы они приехали. Сейчас бы сказали вот так, что... Вот Латвия свободная, заезжайте туда. Мне кажется, вот те, кто остались, еще старики, дети бы поехали. Дети бы поехали. Вот, например, мой сын младший, он с латышей. Он даже сказал, когда стали писать национальность, тогда нас только с ним зарегистрировали в 56-м году, разрешили, раз он под комендатурой, ненадежный. Я была в комсомоле, за его вышла замуж, меня с комсомола выбросили, положила комсомольский билет, пожалуйста, положила я. Я говорю, да, я положила комсомольский билет. И Авра младший родился, так он в паспорте латыш, он сам. И сейчас гордится,
Что им скажут? Я говорю, я в паспорте говорю, ты видишь, что Латвия показывает, как вы. Видишь, как Латвия? Это неправда. Это неправда, это не слушай, это неправда. Он так защищает Латвию. Много наговорила от радости. Много не бывает. От радости много вам наговорила, что надо, что не надо, все. Ну все, все то, что прожито. Всем вам большой привет. Не забывайте, никогда не забывайте. Есть люди, которые вас любят, не все. Тут они живут. Может, я не туда завел? Я два раза был, в общем, после того, как нас увезли, уже добровольно, в 62-м году, наверное, был, и в 67-м году. Я два раза был в Латвии, больше я в Латвии не был. Ну, намеры нас возили там, просили, чтобы до утра остались, угрём угостим. Ну, тогда еще, а сыновья наши, мы всей семьей приехали, сыновья наши маленькие были, с бабушкой оставили, а в саду там уже ползает, ой! Жена, если змеи сидят, змеи сидят. Ну и так мы и не остались ночевать. Мы не у моря, жили на 14 километрах от моря. Ну вот, а там мотоцикл дали. Я на мотоцикле. Ну и хотя еще двое тоже на мотоцикле. И так увидел море Балтийское. Ну отсюда, наверное, раз пять мы на Черное море ездили. Ну, а как в Латвии так не тянет? Ну, протянет. Во-первых, языка не знаешь. Специальность, куда я техникум закончил, техник-механик, я тут проработал в этой, здесь. Жена тоже языка не знает, тоже. Что там делать в Латвии? Там же тоже надо как бы работу сразу. А когда уж года ушли, вовсе делать нечего в Латвии. Но так вспоминается? Ну, все реже и реже вспоминается теперь уже. Thank you.
офицера. Как у вас полное? Цирценис, Арнис? Ну, как сюда вывезли, метриков с собой не было, мы их паспорт тоже выбирал. Вот как дали заявку в Латвию, оттуда не выслали, сгорело там или разбомбили это все. Говорится, где крестился, я крещеный фактически. Церковь ту разбомбили, документов никаких не было. И вот по справке по местной выдали мне паспорт, и вот оказался я Арнис Матвеевич. И вот так вот. А родители, ну вот отец Матис Рудольфович. Вот. Ну, мамке, конечно, что, наверное, тяжело досталось, как я хоть и молодой был, то, что вот это, чтобы она мне раз сказала, или что такое, сынок, тяжело или что такое? Нет, никогда. Она молодец. Очень трудяга. Работала на быках. Нужно было привозить коней, мало было, и дрова заготовить, и все. Подрос я маленько, стал помогать больше. Все. Мама уехала в Латвию, а почему вы остались? Ну, я здесь женился, говорится, уже пошли ребятишки. Не то, что жена, она согласна была, даже когда хутор давали этот, можно было отсудить. Говорит, поедем туда жить, я поеду. Даже уже, ну, старшая дочь замужем была, зять старший, говорит, поедем, мне понравилось, он раза три ездил в гости туда. Говорит, и рыбалка хорошая, и так понравилось, и там и жить, и, говорит, неплохо. Я говорю, нет, грузитек. Я, говорю, дорабатываю до пенсии. Хорошо, что точно, может быть, что не уехала. Может, и пенсии тогда бы и там не получал, и отсюда не было. Я говорю, мне нужно доработать уже до пенсии. Если где мне родной бы не, ну, уже ты, я говорю, ну как, все равно зятем, я говорю, если сын родной был бы, хоть один у меня бы, я бы тогда, может, посмотрел, может, переехал бы, потому что хутор когда отдавали. Ну, а туда нужно было руки приложить, и материалы нужно было. А на чем, он говорит, одному, это я уже чувствовал, что не поднять. Открыто? Ну, то калитку прикиньте, прибросьте это. Ну, пошлите вы. Тут сильно расхаживаться негде. Ничего мы не нашили. Даже чем закрываете? Сквозняк, что ли? Да, ну там публика ходит. Зачем она нужна? Лишний раз не надо. Сейчас много таких, которым... Ну, проходите, присаживайтесь. На то можно. Все, тут сесть, вон тут можно. Молодец. Загубили нам, конечно, детство и все на свете, если так сказать по-другому. Сейчас не признают нас там, какого мы сорта, латыши там, третьего, говорят, сорта, никакого. Так что вопрос очень, так сказать, скандальный. Мне обид очень много и остались на сегодня тоже. Потому что было предложение возвращаться, еще будут возвращаться, и к кому возвращаться? Отношения к нам очень плохие, надо сказать. Откуда вас вывезли?
Ну, это самое, Резекне, Лыдзинский район. Ну, вы говорите, обиды. Обиды у вас на что, на режиме или сейчас? Да зачем? Ну, на те бумаги, которые приняты латвийским правительством. Приняты, они же не работают, как та, что в России. Они научились точно так работать, делать, как в России делают. Ни один закон там не работает. Ну, так 50 лет там было России? Ну, 50 лет было, но сейчас вроде России же нет, сейчас другое, и там же у вас демократия. Приняли вы законы там всякие, все возможные, выплатить то там, ну, сколько было канители. Мы отца разыскивали 3 года, где, куда его завезли, как было разыскать, это так же было просто. Ну, а как вы думаете, 50 лет жить под колпаком режима, и вдруг все... Все, я понимаю, так зачем законы принимать, решения? Вы же там принимают, куча законов. И отдельно уже выплатили. На месте же там выплатили, кто на месте остался. А кто тут, как говорят, жил и мучился, почему же тем не сделать это? Ну, надо было какое-то доверенное лицо, наверное. Все это разговор. Я вам покажу потом все бумаги. Вы перечитайте и сразу поймете. Потому что я понимаю. Ну, как говорят, я тоже знаю, как отписывается. И как говорят, отписывайся больше, чаще, пока помрут. И все, и так и делает, конечно. Отписывается, отписывается. Я бросала в окно чемодан. Я бросала в окно чемодан. Я бросала в окно чемодан. В чемодане брачное свидетельство. Как оказывается просто. Настоящую Салику, спойте. Мы пели ее, знаете где? На Сэмшузской ГЭС. Мы пели в районе этого Салико, карьера. Салику, Салику. Настоящую. А могилу мило искал. Thank you.
И брат был. Брат умер, мать умерла вперед. Отец еще раньше умер. И все вот. Вот сестра осталась там одна, ну я с ней. У меня, говорит, своя семья, ну своя так своя. Живите. Ладно, я пойду. Потихоньку. Упор большой.